Что может лежать внутри вот этого заболевания? Во-первых, это желание что-то из себя выдать, освободиться от чего-то, да, облегчить вот это вот внутри, то, что накопилось, а хранится оно именно вот здесь. Вот здесь у нас хранится очень много всего. Это боли, это горечь, это горевание различное, это депрессия, это все тяжелые состояния, они хранятся вот здесь, вот в области нашей груди, где-то здесь мы ощущаем свою душу. И вот это вот желание покашлять, такая физическая способность освободиться от этого, да? Но человек не может, не знает, как это сделать другими способами. И все это переходит в психосоматику.